Всем привет! Вы на канале События жизни. И сегодня я покажу вам мою кошку. Если вы получили видео, как я там танцую с собакой, то, пожалуйста, не зачитывайте эти видео. Я их потом удалю и хотела их отправлять. Итак, пожалуй, начнем. Я пыталась их снять. Роды, родилось 3 котенка и 1 вот умер, а эти уже стопудово будут живыми. Сейчас я их покажу. Китики. Это мальчишка, вот этот вот, а это девочка. Мордашка. Давайте, просыпайтесь, котики. Вас съемки. Не волнуйся, девочка. Ой. Тихо. Тихо, сейчас мы посмотрим на нее. И она ляжет снова спать. Отдыхать, да, Китя? Китя, ну посмотри сюда, Китя. Китечка. Кс-кс-кс. Лапуся, ну посмотри. На подиум приходит девчонка. Девочка. Она такая пушистенькая, распушистенькая. Красотка. Ляпуся ты моя. Сейчас еще прикол покажу. Она сейчас вместится у меня на 2 руки. 2 руки! Ой-ой-ой. Пап, смотри. Лапуся. Она очень хорошенькая, прикольненькая, игровая Китя. Ну, сейчас покажем мальчика. Мальчик, просыпайся. А девочка идет отдыхать. Пойдем, девочку мою. Ой, моя хорошенькая. Моя ляпа. Иди отдыхай. Теперь мальчик. Мальчик, извини, что прерываю. Я очень прошу прощения. Это уже будет Тимошка. О, кстати, вот моя кошка. Мася, кс-кс-кс. Вот она. Мася, она не злая киска. Сейчас мы быстро снимем его и вернем его назад. Вот этот же тоже красавец. Ой, этот начал со мной играть. Витаю в санатории. Удачи. Это будет у меня 2-е видео. Там даже девочка его крупнее, если вы заметили. Попробуй чувства. Чувства на миг открыться. От них нам уже не скрыться. Не увижу. Живет моя душа. Комочек. Лапуся. Сейчас еще покажу. Котик. Комочек счастья. Что? Слишком много попыток ввода. Это у меня был пароль. Какой пароль? Я ведь училась кое-как там вводить и... Ну, и потом ты его забыла или что? Классач. Ладно. А теперь фото 2 котят. Запомните это фото. Котики. Принеси белый заплат. Да. Мася не заволновалась. А сейчас видео подходит к концу. Котётя. Ладно, возвращаем котят. Лёсенькие. Лосини, вы мои лосини.
Хорошонечка моя, хорошонечка. Ты хорошо. Ой, гляньте, как Масяня устроилась. Ладно, все, возвращаем котиков. На кресле спать нельзя, а то их задат. Все, поехали. Сейчас. Ой, извините, все. И тебя тоже, да? Лапуся. Потерпи, если будет больно. Так. Все, мы выйдем. И Мася, не пойдешь, Мася? Пойдем. Котик, идем. Сейчас нужно Масяню подманить. И котиков. Мася, кс-кс-кс. Кс-кс-кс. Иди сюда, Мася. Кс-кс-кс. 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 Идем, молодец. Вот так-то. И котики ложатся спать. Все, извини, Масяня. Все, котята сейчас спать будут. Подожди. Ну что, спите. Вот, они играются. Ладно, Масянь, пойдешь к ним? Иди к ним. И к своей мечте деток. Да что ж ты, ляжь к ним. Эй, Ладненько, вот моя сестра. привет. Только не моргайте мне, пожалуйста. Так. Что вы мне моргаете? Все, котята сейчас будут ложиться спать. Это прикольно зрелище. Ладно, сейчас глядите. Тут будет черепашка. Завтра я сниму впечатление с санатория. Может быть. Ну, всем пока. Пока-пока. Га-га-га-га.